Как установить вентиляционную решетку с помощью вязальной проволоки и с помощью Т-образных прижимов. Опытом делится печник Мотин Сергей. На площадке Рубцовского завода Литком Сергей построил кирпичные стенды для продукции завода, печной и каминной фурнитуры. Процесс монтажа рубцовского литья в стенды полностью соответствует реальным условиям монтажа в кирпичную печь или камин. Для примера мы установили две вентиляционные решетки торговой марки «Рубцовское литье». Устанавливаем вентиляционную решетку на вязальную проволоку. Что понадобится для монтажа вентиляционной решетки? Вязальная проволока, толщина 1 мм, кусок длиной 2 метра и плоскогубцы. Вязальную проволоку просовываем в отверстие в решетке. Сгибаем пополам, скручиваем в косичку. Каждая косичка должна получиться 15-20 сантиметров. Замуровываем проволоку в кладку. Обкладываем решетку кирпичом. При необходимости подрезаем кирпич болгаркой под размеры решетки. Устанавливаем вентиляционную решетку на Т-образные прижимы. Ставим решетку на подготовленное к закладке место. Вкручиваем вниз Т-образные прижимы. Прижимы должны находиться по диагонали кладки, чтобы прижимать решетку. В нашем случае получилось, что с одной стороны нет стенки для прижима. Мы сделали ее самостоятельно, выпилив паз в кирпиче. Вкручиваем верхнюю пару прижимов. Обкладываем решетку кирпичом. Устанавливаем вторую пару прижимов, также, чтобы они прижимали решетку кладки. Закладываем кирпичом. Руководство и специалисты завода Литком благодарят Сергея Мотина за мастер-классы по установке печного и каминного литья. Сайт Мотина Сергея – печниксаратов.ру. Приобрести вентиляционные решетки, используемые в видео, а также другое чугунное литье для печей и каминов можно в интернет-магазине litcom.com.